Теперь мы переходим либо в App Store, либо в Play Market и качаем официальное приложение Binance. Когда зашли в приложение, нажимаем «Выйти систему вводим электронный адрес почты, пароль и код подтверждения, который пришел на почту. У вас появится такое меню, как «Пройдите верификацию». Если у вас оно не появилось, вы можете нажать «Подтвердите личность». Выбираем место жительства. Нажимаем «Продолжить». Гражданство. Далее вам надо предоставить проверку документов. Можно есть четыре способа. Через ДИЮ, удостоверение личности, паспорт и водительское удостоверение. В моем случае это будет водительское удостоверение.